Добрый день! Сегодня в моей машине подошло плановое техническое обслуживание. Буду я сегодня делать сам ТО, буду менять масла. Масла буду менять все, которые есть в машине. Значит, буду менять масло в моторе, фильтр масляный, топливный фильтр, масло в коробке. Буду масла менять в заднем редукторе, переднем редукторе. Также буду менять масло в муфте Haldex полного привода муфта. Сегодня хочу рассказать о замене масла в редукторах. Производители данных автомобилей не предусмотрели пробок для слива масла в редукторе переднем и заднем. Якобы они утверждают, что этого масла залито на весь срок эксплуатации автомобиля. Но я решил его поменять. Для того, чтобы его заменить в редукторе, не предусмотрена нижняя пробка для слива масла. Верхняя пробочка для залива масла в редукторе есть, а нижней пробочки нет. Чтобы поменять масло в редукторе, его нужно откручивается заливная пробка верхняя, и при помощи шприца и трубочки понемногу отсасывается масло с редуктора. Я решил сегодня ускорить этот процесс, сделал такой ускоритель отсоса. Буду сегодня менять масло в редукторах при помощи банки для огурцов. Банка обыкновенная, огурцы были в ней обыкновенные. Также попробую при помощи этой банки сегодня залить масло в редукторах. Что с этого получится, я до сих пор еще не знаю. Пришла мне такая идея внезапно. Если все получится, я вам расскажу, как эта банка устроена и как она работает. Так что поехали. Откручиваем защиту. Для замены масла в моторе откручиваем пробочку для слива масла. Ключ на 17. Так. Подготовить нужно емкость, куда это масло сливать. И беречь руки. На этом масле мотор проработал 10 тысяч километров. Несмотря на это, оно довольно очень черное. Пока стекает масло, сейчас пойдем открутим фильтр масляный и поменяем масляный фильтр. Главное, перед заливкой не забыть закрутить пробку. Продуваем масляный фильтр. Откручиваем фильтр, берем головку на 36. Вот так выглядит фильтр бэушный. Все, ставим новый. Фильтр ставлю фирмы MAN. Оригинальный фильтр тоже идет. Volvo идет как упаковщик фильтра. Там тоже стоит фильтр MAN. За то, что там написано еще плюс Volvo, я не стал переплачивать. Хотя некоторые советуют. На крышке написано сила затяжки 25 плюс 5 ньютонометров. Не забываем смазывать колечко маслом.
Руками я затянул. Сейчас возьму динамометр, затяну динамометром. Динамометр выставил на 25 килограмм. Все, динамометр отщелкивает. Больше не стоит. Фильтр поменял. Сейчас иду закручивать масляную пробочку. И будем заливать масло. Протираем пробочку. Место посадочное. Продуваю. Закручиваем динамометром с усилием 50 ньютон-метров. Все, до характерного щелчка. Все, идем заливать. Масло пятерочку я залил. Масло залил я, здесь написано наклеечка А5Б5, 5В30. Такой же я и нашел. Здесь А5Б5, 5В30. Производитель Volvo рекомендует заливать масло фирмы Castrol. Тот Castrol, который сейчас на авторынках, на магазинах, я в его качестве и подлинности не уверен. Как его проверить, что он был настоящий, я уже не знаю. Кому купил немножко не такой известный бренд, надеюсь, что он не подделан. Если кто-то знает, как проверить Castrol, напишите в комментариях, буду рад почитать. Вот сейчас я залил пятерочку, немножко залил от литровой отлил. Примерно объем здесь 5 с чем-то литров. Завожу мотор, проверяем уровень. Мотор поработал, проверяем на потеки. Потеков на масляном фильтре нету. Сейчас посмотрю внизу. По сливной пробочке тоже потеков нету. Уровень выставляем между максимумом и минимумом, чуть-чуть выше среднего. Маловато, сейчас я долью. Так, масло долил, между максимумом и минимумом, чуть выше среднего. Этого достаточно. Поезжу, завтра проверю еще раз уровень, если надо будет, то долью. Меняем дальше масло в коробке. Так, для того, чтобы поменять масло в коробке, нам понадобится шестигранник на 17, трубочка для того, чтобы одеть на теплообменник. Так, нужно будет соблюдать чистоту, прогреть мотор, вернее, прогреть коробку до 50 градусов и более, снять защиту. Выкрутить пробочку сначала для проверки контроля масла, слить всю жидкость, которая там будет, емкость, потом выкрутить пробочку для слива масла в коробке, внизу ключом на 17. Нужно слить масло с поддона, так, потом снять трубочку с теплообменника, одеть туда другую трубочку, эту трубочку опустить в канистру пустую, залить в коробку 4 литра масла, завести, чтобы она работала на холостых оборотах, по 2 секунды переключить на каждую передачу, 2 круга, так, и заглушить. Потом залить 2 литра еще масла, еще раз пройтись по передачам, дождаться, пока пойдут пузырьки, и заглушить. Залить потом еще раз 2 литра, опять, чтобы она поработала. До пузырьков. Потом заливаем 4 литра масла, последнюю бутылку. Одеваем патрубок на теплообменник, закручиваем заливную пробочку, она уже не пригодится. Прогреваем мотор до рабочей температуры от 50 до 60 градусов. Выкручиваем пробочку для контроля, и все лишнее масло мы сливаем в емкость, чистую емкость. Оно нам, возможно, еще пригодится при следующих ремонтах машины. Если буду менять какие-то сальнички, еще что-нибудь, нужно будет добавить масло в коробку. Это масло можно будет использовать для доливки в коробку. Вот так. Поехали, делаем. Проверяю температуру масла в коробке. Значит, блок TCM выбрал
Oil температура Gearbox 58 градусов Цельсия. Этой температуры достаточно, хотя бы должно быть 50 градусов. Нужно, сейчас буду откручивать вот эту пробочку, мешает вот этот пластик, пластик этот откручиваю. Все, пробочку видно лучше, сейчас продую. Чтобы выкрутить пробочку, понадобится торкс на Т-55. Не идет, сейчас простучу. Опа, пошла. Пробочка откручена, такое вот уплотнительное колечко. Кругленькое, с виду хорошее. Теперь нужно подготовить леечку, чтобы залить сюда масло. Пока я его прикрою, чтобы ничего не попало. Чтобы залить масло, нашел такую леечку. Нашел вот такую трубочку для кондиционеров. И такой вот переходничок соединительный для кондеров. Так буду вставлять и заливать. Сейчас это все продую от пыли. Трубочка новая. Соединяем, вставляем. Трубочка туда не провалится. Вот получается такая вот конструкция для заливки масла. Все, теперь сливаем масло с поддона. Так, чтобы слить масло, нам понадобится чтобы слить масло, понадобится ключик Т40. Откручиваем пробочку для контроля уровня. Сразу готовим емкость. Машина прошла 180 тысяч. Но масло на вид довольно черноватое. Ждем, пока сольется все. Так, уже в принципе скапывает. Откручиваем теперь основную пробку. Чтобы основную пробку открутить, нам понадобится ключ на 17 шестигранный. Не хочется, чтобы масло залилось мне в рукав. Когда-то был случай, меняли ребята масло в моторе. Машина только заехала на подъемник и взяли такую 5-литровую бутылку. А мотор был прогретый до 100 градусов. Начали наливать, сливать бутылку, поскольку почти 100 градусов было масло, а может быть и было 100. Бутылка моментально сплющивается и становится маленькой, литровой. И все масло это льется на ноги, на руки. Ну тут и 50 градусов, я думаю, ничего не будет. Все, жду пока стекает. Как выглядит эта вся конструкция? Вот это пробочка для проверки уровня масла. Как проверяется уровень масла? Сейчас расскажу. Здесь заводится мотор, прогревается до 50 градусов. С вот этой пробочки на заведенном моторе выкручивается маленькая пробочка. Она выкрутилась. Масло, которое, если оно лишнее, оно выше этой пробочки, оно все вытечет через эту трубочку вниз. Если там уровень норма, то ничего не вытечет. Если уровень меньше, то мы этого не узнаем. Чтобы узнать уровень меньше либо не меньше, нужно будет долить пробочку верхнюю для залива масла, потом
завести машину, выкрутить нижнюю пробочку, и все лишнее масло выльется. Вот это будет уровень масла в коробке. В принципе, все масло стекло. Закручиваем обратно эту трубочку, протираю пробочку и закручиваю ее на место. Закручиваю пробочку для контроля и иду снимать трубочку с теплообменника. Что вы хотели? Что вы хотели? Снял с теплообменника трубочку. Снимается она довольно легко. Нажимается два желтых фиксатора с двух сторон. И трубочка стягивается вместе с фиксаторами. То есть нужно тянуть за сами фиксаторы. И она тогда снимется. Отдел патрубок резиновый. Заводского такого переходника, как в инструкции, у меня нету. Просто взял, подобрал по диаметру резиновый шланг и туда его туго надел. Вот. Второй конец опустил в шлангу с канистрой. Сейчас заливаю 4 литра трансмиссионного масла. Так, масло номер кончается на 75. Подбирал по каталогу масло оригинальное, Volvo. Другое я не стал рисковать заливать, покупать. Хоть оно немного дешевле, но думаю, оно того не стоит рисковать. Лучше залью оригинальное. Всего для замены масла мне понадобится 12 литров масла. Буду менять методом замещения, так как написано согласно инструкции. Все буду делать по пунктам. Масло имеет такой вишневый цвет. Имеет запах характерный трансмиссии. Так, все готово. Сейчас завожу и переключаю по передачам. Заводим, помогает мне друг. Он заводит и по 2 секунды на каждой передаче переключает. Так по кругу, пока не пойдут пузырьки с этой шлангой. Ну что, Макс, поехали. Глуши. То есть, короче, последний раз вообще он вот так что-то Жестко, да? жестко вообще. Парк что-то загорелось тут это красным. Загорелось красным. Ну давай заводи еще раз, не все масло вытекло. Значит, что, заводим, то же самое делаем, да? Да, и пусть поработает просто на паркинге. Ты 2 раза прошелся, да? Даже, да, 2-3 раза. Все, давай на паркинге пусть поработает. Пошел воздушок, заглушили. Потом еще раз залить 2 литры и проделать снова таки эту процедуру. Но я залью сразу 4 литра и проделаю эту снова таки процедуру. А сколько канистра масла стоит? Канистра стоит в районе $100. А то масло, что ты слил, ты его видел, какое оно? Да, он в бутылке стоит черный. Что, черное? Черное. Як делать? Ну да, ну ж, короче, там должна и вязкость, да, быть, все вот это. Да. Коробка вообще говорят, что типа масло в коробке это не двигатель. Он еще плюс окисляется.
Так, отставляем эту канистрочку, берем новую. Значит, так само 2 раза проходишь, а потом переключаешь на паркинг, ждешь, пока я скажу, хватит. Заводи. Все, глуши. Значит, это первое масло, которое слилось с поддона первый раз. Оно черное и на запах такой, как перепаленным чем-то воняет. А вот это масло последнее, которое слилось с трубочки. Оно такое немножко посветлело. Не сказать, что оно таким же цветом, как я и заливал в мотор, вернее в коробку. Но запах уже масла поменялся, такой вот характерный, трансмиссионный, немножко сладковатый. Заливаю последние 4 литра. Короче, там система должна быть полностью заполнена, да? Полностью все. Да. Это сейчас заливаю я с запасом. А потом сгоняешь, опять же, там оно должно, да, подслить чуть-чуть. Мы уже трубочку эту мы сейчас ставим на место. Пробочку закручиваем. И уже лишнее будем сливать через пробку контроля масла. Все, приправу убираем. Шланочку убираем. Пробочку закручиваем. Сейчас помажем маслом колечко. Затягиваем с усилием 35 ньютонометров. Пробочка заливная закручена. Снимаем патрубок. Все, трубочку на теплообменник одел. Все, сейчас заводим и по скоростям переключаем. Пусть поработает. Заведи. Все так же само, да? Да. Только не спеши переключать. Прогреваем до 50 градусов, чтобы здесь показывало. И проверяем уровень масла в коробке. Масло в коробке прогрелось до 55 градусов. Сейчас лезу в яму, выкручиваю пробочку для контроля проверки. Все лишнее сливаю в чистую канистру. Пригодится, возможно, когда-нибудь на доливку. Наготовил я канистрку для слива масла лишнего. Вот масло уже стекает намного светлое. Сейчас поставлю сразу новое уплотнительное колечко на пробку. Пробочку закручиваю 8 ньютонометров. После замены масла в коробке обязательно нужно сбросить все адаптации окисления масла. Поскольку была замена масла в принципе полная методом замены, то это нужно сделать обязательно, иначе можно убить коробку. Машина привыкла ездить на старом масле, уже загнала все адаптации куда-то в крайние точки, а мы залили новое. И уже силы давления будут другие. Значит, делается следующим образом. Заходится в техническое обслуживание, выбирается коробка, TCM, расширенные, модуль управления коробкой. Значит, жмем процедуру перенастройка адаптаций, нажимаем на VCT, нажимаем пуск.
Загорелось зеленым. Обнуление проведено. И нажимаем адаптивные значения перенастройки. Жмем пуск. Загорелось зеленым. Значит, все произошло. Сброс произошел, адаптация произошла. На всякий случай я еще отдельно сброшу счетчик замены масла коробки передач. Все, есть, готово. Проверяем, чтобы не было ошибок в блоке управления коробки. Их там нету, она светится зеленым, все в порядке. Есть у меня ошибки по поводу ключевого доступа, надо ими как-то заняться, все не доходит до своей машины руки. Коробка готова. Дальше переходим до замены масла в переднем редукторе. Так, банка с огурцов к бою. Значит, вставляем трубочку в отверстие, выкрутили пробку заливную. Включаем вакуумизатор. Вот столько мы уже накачали. В принципе, уже заканчиваем. Сейчас еще там подождем, пока стечет все. Банка у нас литровая, примерно отсосала где-то треть банки. Если вот это все вытягивать шприцом, довольно неудобном месте, я думаю, можно было бы замахаться. И настолько качественное, я думаю, шприцом бы все масло не вытянули. А так мы трубочкой можем залезть во все полости. Слили мы такое количество масла. Я сделал отметочку маркером. Сюда же потом сейчас залью свежее масло. Как видите, цвет отличается сильно. Налил по белую полосочку, сейчас немножко больше. Пол бутылки, примерно пол-литра. Так, вставляем трубочку в редуктор, заливное отверстие. Масло, манометр. Даем давление. Все, ждем, пока зальется. Все, банки жидкость заканчивается, и как раз у нас упала первая капля. Вот уже капает с редуктора. Все, закрываем. Все, масло заправилось полностью. Немножко пролилось, но то ничего. Все, затягиваем пробочку, готово. Передний редуктор есть. Помыл с Керхера Haldex и помыл задний редуктор. Сейчас обдую все. Берем литрович, включаю вакуумизатор. Я не сказал, что это меняем масло в заднем редукторе. Находится он между полуосей задних. Заливная пробочка находится слева. Также заливная пробочка есть, а сливных пробочек никаких нету. Соответственно, тоже нужно высосать через заливную и заправить туда же.
Масло довольно чистое, сравнительно светлое, как мне кажется. Вот даже по трубочке видно, что оно более-менее прозрачное. Новое, конечно, намного светлее, но, по крайней мере, масло не черное. Машина прошла 180 тысяч с Америки. Я думаю, там никто масло не менял, потому как завод-производитель говорит, что масло залито на весь срок службы. Вот пошел воздух, засуну поглубже. Главное не допустить, чтобы жидкость не поднялась до трубочки всаса, иначе тогда вся это масло пойдет в вакуумизатор. В правую банку я залил масло старое, перелил, а это залил масло новое. Залил с той же бутылки. Мне хватило, в принципе, вот литры, даже еще осталось, для того, чтобы залить и передний мост, и задний. Налил чуть больше, чем я слил. Немножко мы модифицировали систему. В прошлый раз мы давали давление воздуха с компрессора, а в этот раз и в тот раз мы даже, в принципе, уже на середине перервались, начали давать давление воздуха азотом, чтобы масло само не обогащалось кислородом. И кислородом не было окисления масла лишний раз и не напитывало влаги в себя. Все, даем давление, поехали. Пока заливается масло в коробке, открутим масло, сольем с мустой хаулер, чтобы не терять время. Ключик на 10, 2 болта. Болтики находятся по диагонали. Готовим емкость. Шаточку на вроде там на уплотнительном кольце должно быть. Стой. Провод мы не отсоединим. Надо провод снять с разъема. Чуть не забыли снять провод питания мотора. Много всякой каки, окисление. Все это мы сейчас отмоем, окисление почистим под резинками. Возле резинок. Все, масло тут стекает, а там заправляется. Там тоже есть какой-то мусор, нужно будет его вымыть, выдуть, все поубирать. Масло подходит к концу, но от заливной пробки еще до сих пор не потекло. Сейчас тогда я еще добавлю масло в баночку и добавлю. Долил я еще масло, вылил уже все с канистры, все, что осталось. Надеюсь, хватит. Все, жду до того времени, пока не потечет с заливной пробочки масло. Все, вот закапало масло, вытекает из заливной горловины. Все, закрываю все краны, осталось только в банке пробочку
отмыл. Стопорное колечко осталось там приклеенным. Я его не стал отрывать. Вынимаем трубочку и закручиваем пробочку. Выкрутил пробочку, заливную Haldex масло. Пробочка находится вот в этом месте. Выкручивается при помощи плоской отвертки. Значит, отполировали, очистили посадочные места под кольца, были сильно окислены. Колечки старые, их протерли, промыли. Сейчас смазываем маслом. Масло будем заливать вот такое для муфты Haldex. Этим же маслом и смажем колечки. Так, насос готов к установочке. Пойдемте ставить. Сейчас, наверное, помажу еще. Не лезет. Посадочка, Юра. Посадочку надо еще тоже пройти. Возьми наждачечки. Посадочки есть окислы. Почистили окислы и на этом месте тоже. Помазали колечки маслом. Вставляем. Оба. Есть. Все зашло. Сразу подключу разъемчик до щелчка и закручиваем болтики. Обезжирим все это масло, чтобы потом понимать, вдруг будет протекать. Все. Красота спасет мир. Теперь заливаем масло. Значит, будем наливать масло. Масло слилось сюда. Сколько тут его количества, я не понимаю. Масло довольно черное. Буду заливать в чистую баночку, чтобы не мешать с тем маслом, которое заливал я в раздав. Значит, сейчас мы сважим это масло и нальем по весу такой же вес. Делаем тару. Банка жестяная, особо она, думаю, там она ничего не важит. 340 грамм. Ставим баночку, делаем тару. Баночку продую. По нолям заливаем. 360. Не хватит, дольем. Берем этот чудо-девайс.
Сейчас я трубочку продую это масло, которое было в трансмиссии. Промою крышечку. Пора к заливке готова. Немножко масла я все-таки с трубочки солью. Чтобы трубочка была чистенькой. Все, вставляем муфточку, открываем и поехали. Пробочка не герметичная, и трубочки тоже не герметичные. И расход воздуха, довольно азота есть. Поднимаем давленице. Все, и ждем. Это масло намного реже, по густоте оно меньше и уходит, заливается намного быстрее, чем трансмиссионное, то, которое в раздатку. Если то я долговато ждал, трубочка тоненькая, и оно зашло где-то минут за 10, то это буквально на глазах уходит уровень. Все, маслицо потекло, закрываю кран. Так, пробочку закручиваем на место. Масла поменял, для наглядности налил их в стаканчики, чтобы было видно, в каком состоянии было масло. Это масло с мотора, его внимание не берем, довольно грязное. Вот так. Вот это масло с коробки, которое слил я с поддона. Оно очень грязное, черное, темное. Вот это масло, это которое я начал сливать через шлангочку первым заходом. Когда залил первую канистру свежего масла. Вот это уже второй раз я сливал. Когда залил вторую канистру масла в коробку. А вот это уже масло, когда мотор прогрелся, и я сливал через заливную пробку, вернее через пробку для контроля масла. Вы видите на лицо, вот это черное, темное, светлее, чуть розовее и уже совсем. Конечно, возможно, надо было бы еще залить туда одну канистрочку, чтобы оно еще светлее стало. Вот катаюсь какой-то километраж 1060 и еще раз его заменю. Это по коробке. То есть коробку довольно уже масло менял поздно, как мне кажется. Надо было его менять раньше. Ну, лучше поздно, чем никогда. Вот, поехали дальше. Вот это масло с переднего редуктора. Оно довольно очень светлое, свежее, на запах приятное. Вот это масло с заднего редуктора. Оно тоже более-менее, черноватое, но более-менее приемлемо. Самое страшное масло это было в Халдексе. Значит, оно такое черное, зеленоватое оттенок. В Халдексе было очень много вот такой вот грязи. Попробую увеличить. То есть это, видать, это износ фрикционов. Они по-любому изнашиваются, и такие остатки, они остаются. Какой можно сделать вывод? Масло в коробке, в моторе менять каждые 10 тысяч, это все знают. В коробке масло, наверное, менять нужно каждые 60 тысяч, максимум 120. Масло в переднем редукторе
Мне показалось, в принципе, я его, может быть, даже зря поменял, а может быть, не зря. Будет душа спокойна. Масло в заднем редукторе, ну, мне кажется, 120 тысяч нужно его менять. Уже грязноватое. А в Халдексе, ну, следующую замену буду тысяч через 30 делать. Добьюсь того состояния, чтобы оно уже было почище. Потому что там грязи было и в самой Халдексе очень много. И масло очень грязное. Обещал в конце видео снять видео про сам аппарат отсоса. В это видео не буду укладывать, а сниму отдельное видео, потому что я так уже сильно растянул. Так что на сегодня пока. До новых встреч!